True Wireless Sound наушники, у которых на борту защита от пыли и влаги, удобная посадка в ухе, плюс по весу они практически не ощущаются, и к ним, что очень странно, быстро привыкаешь. Далее, шумоподавление при звонках, и не путать, это CVC, а не ANC. Неприметные задержки на YouTube, удобное управление тапами через сенсорную панель, компактные в размерах кейс, хотя не идеального качества пластика. Ну и самое главное достоинство — это их цена, которая не превышает 1500 рублей, а на сейлах в районе 1000 легко. Сейчас расскажу. 1037 на YouTube. Всем привет, вы на канале Польза.нет. Меня зовут Саня. Минимум 7 обзоров в неделю я выгружаю. Ежемесячно разыгрываю 5 Mi Band 6 серии. За лайк, подписку и комментарий к любому видео. 25 числа дополнительно разыграю еще 10 Mi Band. Потом будут условия. В розыгрыше помимо всего Pixel 5a, Pixel Buds A, двое часов, Narza 30. И еще много всего. Смотрим описание. 30 ноября буду разыгрывать. Все мои контакты также в описании. Не забываем, что есть великолепный телеграм-канал со скидками, а скоро распродажа. Подписываемся по ссылке в прикрепленном комментарии. А сегодня я расскажу вам о долгожданных наушниках Xiaomi Redmi Buds 3 Lite. Хотя можно назвать Youth Edition, но это все относительно, все эти названия. В принципе, названия на данный момент только на китайском языке, а иероглифы даже Google Translate переводит по-разному. Полетели, как картон тонкий. Оформление в черном матовом цвете с переливающимися спеками на китайском и, разумеется, изображением наушников. Комплектация состоит из наушников, зарядного бокса, силиконовых насадок для более надежной и комфортной посадки в ухе, пары сменных амбушюр не самого лучшего качества, что неудивительно, и руководство пользователя, в котором так же, как и на коробке, кроме китайских букв, нет ничего. QR-код здесь не нужен, программы под эти наушники не имеется. В продаже на данный момент имеется исключительно черный вариант оформления, но это лучше, чем белый, так как он гораздо практичнее. Зарядный кейс изготовлен из черного матового пластика, имеет овальную форму, размеры небольшие, 60 на 46 на 24 мм, а весит кейс без наушников 27,5 грамма. В кармане не теряется, но и в маленький кармашек без труда влезет. Тактильно пластик дешевый и скользкий, но при этом не маркий, хотя все котские царапины собирает он на раз-два. На корпусе расположен разъем для зарядки USB Type-C, логотип компании и светодиодный индикатор. У крышки люфт есть в любом положении, открыть бокс одной рукой очень просто, плюс крышка в открытом положении хорошо фиксируется. Внутри расположены исключительно два глянцевых вертикальных места под наушники, в каждом из которых есть по два контакта для зарядки. Наушники в кейсе совершенно не гуляют, и при тряске у меня вылетел только один, причем с большим трудом. В общем, проще говоря, вытряхнуть их сложно. Хлопок при закрытии крышки кейса добротный и бодрый. Не зиппо, не что-то топовое, но приятненько. Полный цикл зарядки кейса занимает 2 часа 15 минут, и беспроводной зарядки, разумеется, не завезли. Можно сказать, к сожалению, но что вы хотели за 1000 рублей? Наушники от кейса можно перезарядить полных 3 раза, хотя и не критичные, но саморазряд у бокса есть. Переходим к наушникам. Изготовлены наушники из матового пластика с глянцевой вставкой на панели управления тапами, и пластик более хорошего качества, чем у кейса. У самих наушников он довольно комфортный, носить их приятно. Но не об этом, а о том, что вот этот глянец, который имеется на панели управления для вставки, он не бесячий, не женский и никоим образом вас напрягать не будет. Поверьте мне, выглядит более чем нормально. Ну, логично, если вы супер брутальный мужик, то вряд ли вам это дело зайдет, но если вы хоть чуть-чуть в каких-то моментах хотя бы к себе толерантны, все будет окей. Внешка вам зайдет однозначно, во всяком случае, как они выглядят в жизни. Форма эргономичная. Корпус наушников скользкий, поэтому из рук вылетают часто, пока не привыкнешь. Главное, чтобы они у вас не потели. В размеры каждого наушника по самым объемным частям составляют 16 на 18 на 21 мм, а вес одного наушника с амбушюрой и силиконовой накладкой составляет 4,2 грамма. Посадка в ухе, еще раз повторяюсь, комфортная, и вес наушников по ощущениям очень радует. При длительной носке уши практически не устают, а при активных видах спорта из ушей они не выпадают, главное правильно амбушюры подобрать, разумеется. Звуковод здесь в приемлемых размерах, 8,8 мм в длину и 5,5 мм в диаметре, что, кстати, для наушников эконом-класса прямо редкость. Обычно таких длинных больших звуководов у них не бывает, но здесь на тоненького. Он настолько большой, насколько он должен быть большой. Никому мешать, как в море подсох, он не будет. На корпусе каждого наушника расположены два контакта для зарядки, маркировка left и right, светодиодные индикаторы, вырезы для надежной фиксации силиконовых вставок и амбушюр, сенсорная панель управления тапами и, разумеется, микрофоны. Из тапов на борту пауза, воспроизведение управления вызовами, вызов голосового помощника и переключение треков. Тапы срабатывают отлично, и для защиты от ложных срабатываний здесь нет тапа на одно касание. Такой вот лайфхак, и это хорошо. Оснащены уши драйверами на 6 мм, шумоподавление есть, но только CVC, а вот режимы прозрачности не завезли. Автоматически сопрягаются с ранее подключенными устройствами после извлечения из бокса, подключаются быстро. Мультипоинта, разумеется, не завезли, как и сенсоров приближения.
Xiaomi. Анимации у меня нет ни на Xiaomi 11T, обзор на который вы можете посмотреть по ссылке в правом верхнем углу, и скорее всего его нет в принципе ни на OnePlus 9 Pro, ни на iPhone 13 и ни на чем подобном. Отыграли наушники 4 часа 45 минут на 50% громкости по кодеку SBC, что неплохо. Полный цикл заряд занял 50 минут, быстрая зарядка есть и за 10 минут набегает 20%. И хватает этого на 1 час воспроизведения на 50% громкости по кодеку SBC. Защита от пыли и брызг есть IP54, и она только у наушников. Я искупал их в проточной воде, и с ними все отлично, но напоминаю, так делать с ними нельзя. IP54 не подразумевает, что вы будете их погружать в воду, только легкий дождик. И то сразу протирать после него. Доступных приложений к этим наушникам пока нет, и никаких предпосылок в виде QR-кода в инструкции я также не обнаружил. Да не будет у Redmi, я уверен, никаких программ для управления. Хотя, может быть, кто-то и запилит, как делали на Redmi AirDots для изменения этапов. Но это только умельцы, а не сами Xiaomi. Далее, Bluetooth последней версии 5.2. Из кодеков только AAC и SBC через стену не фризили, связь с телефоном не теряли. Задержки на YouTube минимальные, в играх же чуть более заметные, но не особо критичные. Поиграть с комфортом можно. Примеры вы сейчас увидите на экране. Микрофоны работают неплохо, но ловят эхо в помещении. Примеры вы сейчас услышите. И вот они, Redmi Buds 3 Lite. В чем их особенность, я думаю, вы в ролике уже услышали. Увидели, что здесь сборка не фонтан, увидели, что здесь пластик не фонтан, увидели, что крышка гуляет. А сейчас вы можете услышать, каким образом работают микрофоны. Здесь помещение не предназначено для записи звука, это с одной стороны. С другой стороны, скорее всего, ваше помещение будет примерно таким же. Не скажу, что у меня вау-эффект и удобно в них разговаривать. Собеседники слышат, к сожалению, что эти наушники являются наушниками ТВС-ками, а не самим смартфоном. С одной стороны. С другой стороны, слышимость более чем неплохая, во всяком случае, в помещениях, как и у всего. Ну а добавить от себя бы хотел, что, несмотря ни на что и вопреки всему, в отличие от анкеров, их версия, помните, серия DOT была, большие с такими же штуковинами. Эти наушники являются более удобными, и к ним быстрее привыкаешь. И несмотря на то, что бокс с ужасными материалами, сами наушники не такие ужасные. И 1000 рублей, 1200 рублей, шик, блеск, красота. Вау-эффекта нет, но только до того момента, пока ты не вспоминаешь их стоимость. И вот он, тест микрофонов Redmi Buds 3 Youth Edition-Lite на улице в шапке. Вы слышите, как я разговариваю, вы слышите, как мимо меня проезжают машины. Мокрый асфальт, дождь, максимально некомфортные условия. Никто с такими наушниками за 1000 рублей, я думаю, в здравом уме вряд ли будет разговаривать у дороги, но случаи бывают разные. Вот сейчас мимо меня, скорее всего, проедет еще пара машин, я очень на это надеюсь, и вы услышите весь спектр звуков, которые слышу я, только, наверное, еще и усиленные, потому что все эти CVC шумодавы в подобных устройствах, у которых нет отдельных процессоров, которые не идеально справляются с обычными условиями, являются жалким подобием левой руки для подобных штуковин. Говоришь, у дороги, помни, что наушники до 3000 рублей вряд ли с этим делом нормально справятся. Хотя все относительно, главное, меня понятно. Надеюсь, меня понятно, правда? Звучание для бюджетных ушей неплохое, запас громкости есть, но маленький. Звук темный, сцена узкая, придают сильный окрас голосу и вокалу. Инструментал не весь отыгрывает хорошо, на 100% громкости ударные неприятно тикают по ушам. Бас не объемный, но и не сказал бы, что его совсем нет. Из минусов: нет беспроводной зарядки, нет активного шумоподавления и режима прозрачности, нет мультипоинтов и сенсора приближения, и последнее, что отсутствует любое приложение. И вряд ли оно появится, во всяком случае, от Xiaomi. Плюс не забываем, что это
супер лютый лоукост, идеальными, допустим, те же микрофоны, разумеется, не назвать. Плюс само качество исполнения того же бокса будет ввергать вас в постоянное уныние. Он не топовый, хотя хотелось бы. А наушники сделали очень даже ничего. И по пластику, и по сборке. Стоят они в районе $19, реально купить за 15 на ближайшей распродаже, когда? Правильно, 25 ноября. Да и после этого на middle сейлах ежемесячно на Алишке они проходят. Смотрим мой телеграм-канал со скидками. Стабильно вы можете заметить, когда будут распродажи. Я скидываю свои именные промокоды, и не только свои, для того, чтобы вы могли любой товар купить дешевле. Плюс перечень товаров, новинок, что у них свежее выходит. Вот, допустим, из последнего, 11 ноября, я советовал всем купить Neo 2 по 20-21 тысячи рублей от Realme, который сейчас стоит в магазине за 40, далеко за 40. И я считаю это выгодно. Покупать за 20 то, что стоит 40. Потом можно продать, если не лень. Резюмирую, качество наушников соответствует цене. Они обычные, ничего удивительного в них нет, но и цена на них небольшая. Если у вас есть 1000 рублей, за эти деньги я бы пошел и купил именно их однозначно. Первое, потому что это Xiaomi. Аксессуары они делают за свои деньги более чем нормальные. По-моему, где-то на третий день мне они уже показались даже очень ничего по звучанию. И еще раз прошу не писать в мне 1000 комментариев, что проводные какие-нибудь казешки за 1000 рублей играют в 100 раз лучше. Разумеется, проводные наушники любые у вас будут играть лучше, чем беспроводные за ту же стоимость. Если вы будете покупать какие-нибудь Соньки 4, на которые у меня был обзор, и слушать их, это одна история. А если вы будете покупать что-то в районе 1000 рублей, то я могу рассказать только лучшее из худшего. Не может это играть супер топово, если это беспроводные уши. Это факт. В целом, звучание за 1000 из разряда выбрать их или какие-нибудь QCY, я бы выбрал Redmi. Почему? Потому что брака меньше, хотя бы поэтому. И плюс, все-таки, если долго и упорно прислушиваться, звук у них, наверное, из лоукоста самый правильный. Хотя баса, если вы басхедные уши ищете, лучше купить Syllable S101 какие-нибудь старенькие, они вам больше зайдут, чем эти. Но Syllable стоит дороже. Обязательно участвуйте в розыгрышах, девайсу однозначное да. Добра и удачи вам, дорогие друзья.